Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма власний погляд у Верховній Раді. Розпочинається пленарний тиждень. Вже відбулося засідання погоджувальної ради. Які питання ключовими і головними стануть цього пленарного тижня на порядку денному? Про це говоримо із Михайлом Чечітовим, представником фракції партії «Регіоні». Вітаю вас, Михайло Васильовичу. <реклама> Михайло Васильовичу, від керівника фракції партії регіонів прозвучала сьогодні інформація, що із тридцяти із тридцяти пленарних днів Верховна Рада 13 не працювала, і сьогодні народні депутати від різних фракцій шукали формулу, яким чином в подальшому працювати. Це і проведення позачергової сесії, і додаткове пленарне, додаткові пленарні засідання. Можливо, ще тиждень попрацювати в сесійній залі. Які варіант найбільш прийнятний на сьогодні? Ви абсолютно праві. Украинский народ видел разные каденции парламентов, разную оппозицию. Но такой оппозиции, которая проработала на разрушение украинского парламентаризма, которая третью часть рабочего времени парламента сделала так, чтобы парламент не работал, еще не было? Это вы в книгу Гиннеса можно записать. Вы вдумайтесь третью часть сессии по вине оппозиции парламент не работал. Такого еще не было, такой позиции не было. Сегодня я бы отметил позитив встречи у президента. Когда Арсений Синюк побывал на встрече у президента, он сегодня, по-моему, впереди даже головы, головы Верховной Рады сразу поднял руку и начал говорить, что мы должны угу. каждый день работать до 12 ночи, то, что байды кибили, хватит уже байды кибить. Я, нужно пролонгировать работу сессии. Я, я подумал, что не написал ли Асиний Петрович случайно заявление в партию Региона? Вот такое впечатление, что Ефремов выступал. Да. Вот он начал с этого, и Александр Сергеевич Кавин сказал, что, ну вот видите, позитив встречи с президентом. И его, нужно да, должное, поддержали все практически политические силы в части того, что эта неделя должна быть очень интенсивной, вплоть до того, что среда у нас. Мы работаем полдня, полдня в комитетах, и на среду запланированы еще парламентские слушания. Потом опять-таки по предложению Арсения Петровича после встречи с президентом он сегодня был, ну, нацелен на созидательную работу. Что там президент ему uh -huh. сказал, я не знаю, но, наверное, внушил, что надо работать. Да. И он выступил даже с предложением: говорит, давайте в среду полный рабочий день изменим график и будем работать не до двух часов, а полный рабочий день до 12 ночи, а это самое а парламентские слушания проведем в другом зале. На залов хватает, всего нам за... Заст... То есть за параллельные процессы. Uh -huh. То есть это позитивно было встречено всеми и так дальше. То есть, иными словами, на сегодняшний день вырисовывается такая картина, что мы можем полностью, вторник, среда, четверг работать до, пол... до исчерпания полностью полной повестки дня. Вот в пятницу сессию закрыть. Э, на... э, какие вопросы? -то? Прежде всего, конечно, э, главный, я бы сказал, ядр... ядром. Вот, э... Работы парламента, я бы сказал, что, да, прежде всего на что сконцентрирована должна быть работа парламента, это прежде всего на принятие законопроектов, которые обеспечили нам благоприятные условия для подписания. Uh -huh. э Договор об Це було піддержано і всімі, вот і на що це головне дні поставити повторні right. поставити сред. Но в принципі, це головне, що ми повинні проголосувати мінімум. Да. Ці законопроекти вони вже внесені до порядку денного, тому що прозвучала інформація від голови комітету з питань Європейської інтерації. Ви чули заяву від Григорія Немірі. Він сказав, тільки один законопроект, який треба і необхідно зараз. для парламент нормально, правильно, то Григорий Неймирев, наверное, бы не выступал. Вот Немыре, надо говорить, было прежде всего в адрес своих, тех, кто не давал возможности парламенту работать. Они, они здесь озвучивают. Там надо озвучивать, не сидеть. А то бедный один Горсенко озвучивает на, на, на фракции Батьевщины и рассказывает, как на работу. Так они, из фракции хотели выгнать. Вот там Немыре надо выступать. Поэтому то, что не, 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 не если то, где не успели, значит, есть понедельник, вторник, среда, в четверг можно рассмотреть и так далее. Самое главное, что желание всех лидеров политических сил было одно. На этой неделе законы, которые открывают, и подтвердил это Сергей Геннадьевич Арбузов, первый вице-премьер, законопроекты открывают, зажигают зеленый свет на путях подписания договора об ассоциации в Вильнюсе, должны быть приняты. Это было поддержано, как говорится, единогласно. И я думаю, что так и будет. Другое дело, что есть еще и другие законопроекты, которые нужно принимать. Там числе и социальные, связанные и с инвалидами, и с детьми uh -huh. и так дальше. Поэтому, конечно, прозвучали предложения в части того, что, может быть, пролонгировать работу сессии или в очередную сессию собрать. Все может быть. Теоретически можно спрогнозировать, что не успеем, поскольку здесь второе чтение, второе чтение там много статей. Uh -huh. Не успеем, может, придется и, и, и по такой и запустить второй вариант: это пролонгировать работу сессии или собрать очередную сессию предварительно. Сласував eh, пакет за повестку дня, пакет законопорізка вже будь прийняти. Може бути такий варіант, якщо не встиг. Михайлосич. Ну, Василь... От ви проводите приклад. Я повертаюсь, хочу повернутися до зустрічі з президентом. А ви проводите приклад, що Арценіснюк після зустрічі з президентом хоче активізувати до вийшов на роботу депутатський корпус, але цього недостатньо, як виявилося, тому що хочуть, щоб і президент звернувся із посланнями посланням в сесійній залі. Безумовно, да. Теперь в, отнош... это можливо, Теперь можно в отношении это... этого. Ну, я уже комментировал в отношении возможности прихода в парламент. По-моему, цитата гуляет по всем газетам, журналам, интернету, она не снимается. Президент, я за... я первый, кто я процитирую, что я буду первый, кто будет просить президента, чтобы он пришел в сессионный зал парламентариев, депутатов. Я первый буду характеристически, кто будет выступать характеристически против того, что президент пришел в парламентский цирк, парламентским клоуном, того, что это будет рассорджирование времени президента. Поэтому в данной ситуации прозвучал, я бы сказал, такая бы, ну, разумная, оптимистическая нота от всех представителей депутатских фракций позиционных, что мы готовы послушать президента. Вопрос только стоит, что, о чем речь идет. Uh -huh. Что касается послания президента, оно было депутатам разослано, почитали, изучают и так дальше. Последний день, как правильно Ефремов сказал, президент может прийти, только пожелать так хорошо загорать, чтобы не обгореть. Чтобы потом-то сказать, не, не, не вдруг по два по месяца там с оппозиции на Канарах mm -hmm. будут, да, и потом они обгорят. И еще на 1 сентября на работу опоздают. Ну, это шутка. Но действительно прозвучала такая мысль, что может быть президенту сейчас может прийти, просто ну, пожелать. Как право, это право, что за президента? Это право. Нигде не зафиксировано обязательное озвучивание президентом послания, отвеч... а что касается ответа на вопрос, то вообще вопрос не стоит. А уже 1 сентября на открытии сессии, или там 3, по-моему, в первый вторник в сентябре, что президент пришел уже как раз, будет, может и разумно, вот тогда выступил так бы фундаментально, Про анализ ситуации, перспективы, что нужно сделать, задачи, тем более, что там оставалось бы пару месяцев до саммита в Вильнюсе. Может быть, так и разумно. Поэтому... Владимир Васильевич Рыбак сказал, что он сегодня будет видеться с президентом, и он, как говорится, эти, э, проговорит э, э, с ним возможности, как, когда президент будет в парламенте, ее выступление, там, в начале в сентября или сейчас, так дальше. Э, было предложено от партии регионов сразу на э, пятницу заслушать трех министров. Первое, поскольку эта неделя идет, я бы сказал, под флагом евроинтеграции, евроинтеграции то заслушать... Министерство иностранных дел по вопросу подготовки вот, к саммиту в Вильнюсе, готовности к саммиту в Вильнюсе. Дальше заслушать министра Табачника о э, вступительной кампании в ВУЗы. Uh -huh. Ну и заслушать э, министра АПК, присяжнюка о ходе подготовки, сборе урожая. того, что с одной стороны урожай большой, а с другой стороны вот такие суховее, Как этот урожай uh -huh. сохранить с тем, чтобы Украина была... С хлебом. Вот такие предложения позвучали, но я думаю, развязка будет уже когда в разговоре президента с Верховной с Верховной Радой, тем более, что Владимир Васильевич сам провоцировал да, возможность встречи. такой встречи. И если там определяться, то. Президент прийде здесь, він здесь може прийти виступити з небольшою такою інформацією. Uh -huh. вот, а вже фундаментальне таке виступлення буде на початку сесії. Ще одне завдання для депутатського корпусу це безумовно, призначити дату виборів в проблемних округах і так само призначити вибори в столиці, дату столичного міського голови і депутатів міської ради. От сьогодні, після закінчення погоджувальної ради, лідери фракції. мают порадоваться и выяснить с этим питанием, че будете какие решения на вашей бумаге. Значит, на сегодняшний Ради? день я сомневаюсь, что решение по выборам в семи округах, мы берем семь, поскольку пять это там где осенью не посчитали и два там где решили мандата, тем более что уже есть решение двух судов, которые обязывают уже Владимира Васильевича двух депутатов, там, Балога и Домбровского, прям не пускать в парламент и забрать, как говорится, решение суда. Забрать чуть ли не у них не эти самые не документы депутаты и так дальше. Поэтому мы предлагали и считали целесообразным еще две недели назад проголосовать этот законопроект чтобы оно как раз было и выборы провести быстрее, чтобы оно как раз под Вильнский саммит было, э, один из пунктов выполнения. Но, тем не менее, затянули. На сегодняшний день такого э, общего понимания пока нет. И я думаю, что это уже, наверное, скорее всего, наверное, это будет уже рассматриваться вопрос осенью. Вот я такой катастрофы не вижу, потому что я уже подчеркивал, по-моему, в вашей студии, что я первый раз в парламенте в 1994 году, 100% мажоритарка, зашло 313 депутатов. 137 депутатов не зашли в парламент поскольку были суды и угу. парламент год работал 313 314 года два работал неполный парламент но 313 450 катастрофы не было еще лучше работать чем сейчас поэтому из вопрос бы был бы стоял бы если бы у нас сегодня сказали у нас постоянно в парламенте 443 443 когда будет 450 у нас 300 не ходит и от того что 5 до да или 7 не да изберется больше в парламенте же не будет Поэтому, коль уже не захотели оппозиции, ну что, скорее всего, теперь уже осенью будем принимать решение, совместный закон такой, чтобы он действительно, тут в наша позиция тоже совпадает, чтобы не получилось, чтобы были политические спекуляции, что там закон сделал под одну политическую силу, консенсусом принять, как закон о выборах, там 30 с чем-то голосов, дальше провести до выборы в Верховную Раду. А вот что касается выборов в Киевский, мэра Киева, то я думаю, четко было написано, в решении конституционного суда октябрь 2015 -го года. И на сегодняшний да. день практически оппозиция не выступала. Почти никто не выступал. А почему? А то, что у них кандидатов нет. Кличко не идет. А дальше Катеринчук сейчас как танк идет, да, вместе с Поповым. А Катеринчук, это вроде же не их, не уже, да. А Попова рейтинг повышается. Поэтому они понимают, что они только проиграют. И ниже вопрос по Киеву не поднимают, как бы согласившись, спокойно согласившись в решением конституционного суда. Поэтому по я думаю, что сейчас, подводя черту, что по выборам ни по Киеву, ни по выборам Верховную Раду вот на этой сессии вопрос подниматься не будет. Что касается выборов в парламент, по всей видимости, закон уже будет приниматься в сентябре-октябре на той сессии, да, выборы в парламент пройдут, а выборы в Киевский совет и мэра скорее всего, они пройдут. Як сказав, суд, в 15 року. І ще одне запитання до вас. Чи вистачить на сьогодні голосів у парламентської більшості, на вашу думку, щоб вирішити, наприклад, кадрові питання? Зокрема, йдеться про те, що треба призначити члена центральної виборчої комісії, також призначити члена нацради з питань телебачення та радіомовлення. Ми бачили, як. Одного разу вже на Верховній, Верховній Раді забракло голосів народних депутатів, щоб прийняти це рішення. І безумовно щодо членів Вищої ради юстиції, так само є, <татірко> <і, татірко> є, <татірко> є проблеми. <на татірко> да, що касається ЦВК, то голосування кнопками та в залі. А три чоловіка Вищої ради юстиції, то голосування тайне бюлетенями. На завтра в повестке дня стоит вопрос голосования и освобождение Шаповала главы ЦВК, и введения вместо Шаповала новой кандидатуры, и голосование, тайное голосование по трем членам высшей юстиции, еще одного человека в комитет по телевидению и радиовещанию будет mm. голосование и так дальше. Мы надеемся, что завтра в вторник и ожидаем, что будет на нашем форуме, я кажуть, должен быть полный кворум, должно голосов хватить для того, чтобы получить, получить позитивные результаты по всем голосованиям. Уже одно разу, э, так само була впевненность, но ну, не выстачало. Будем, будем, да, будем, проводим работу и мобилизуем всех, и больных, как говорится, и так дальше, и по командировкам, чтобы люди пришли и по эту сессию полноценно отработали. Михаил Васильевич, буквально дуже коротко, але на завершение нашей разговора э, была порешена тема сегодня на погоджувальной ради на погоджувальной раде питания скасования депутатских вы верите, что в последний тежней пленарной работы можно приматывать. Вы знаете, такие законы? вот если бы это было... Я, я, да, я верил тогда, если бы это было искреннее желание. А здесь просматривается не желание ликвидировать пильги, а желание пильги оставить, но пропиариться на вот таком заявлении. Вот давно бы все было сделано, мы тогда предлагали, если бы было искреннее желание всех. Но просматривается не желание ликвидировать, а желание пропиариться, а оставить так, как есть. Ми за своєї сторони віздіє виступаємо за ліквідацію пільг, за ліквідацію неприкосновіності. Посмотримо, що нам вийде. Зрозуміло. Дякую вам за розмову і безумовно бажаю, щоб дійсно ті задуми і ті законопроекти розглядалися в сесійній залі і рішення ухвалювала Верховна Рада. Дякую вам за розмову. Глядачам так, нагадую, що це була думка Михайла Чечтова, народного депутата України. Залишайтеся з нами і на все добре.